अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़्दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन वमिन्हुम मन यक़ूलु रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार। ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुस्अहा लहा मा कसबत व अलैहा मक्तसबत रब्बना ला तुआख़िज़ना इन नसीना व अख़्ताना रब्बना वला तहमिल अलैना इस्रन कमा हमलतहु अलल लज़ीना मिन क़ब्लिना रब्बना वला तुहम्मिलना मा ला ताक़त लना बिही वाफ़ अन्ना वग़फ़िर लना वरहमना अन्त मौलाना फ़ंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन। पहली आयत जो मैंने तिलावत की है उसका तर्जुमा है कि उन्हीं में से वो भी है जो कहता है ऐ हमारे रब। Перевод первого аята, который я прочитал, говорит Хузур следующий. И среди них есть такие, которые говорят: «О Владыка наш, даруй нам в этой жизни благо, и в жизни будущей благо, и спаси нас от огня, и спаси нас от наказания огня». Сура Аль-Бакара, аят 202. Перевод второго прочитанного мною аята говорит Хузур следующий. Не возлагает Аллах ни на одну душу ничего, кроме возможного для нее. Для нее то, что она приобрела, и против нее то, что приобрела она из зла. О Владыка наш, не взыщи с нас, если мы забываем или ошибаемся. О Владыка наш, не возлагай на нас бремени так, как Ты возложил его на тех, которые были прежде нас. О Владыка наш, не обременяй нас тем, что нам не под силу.
будь снисходителен к нам, и прости нас, и помилуй нас. Ты, Господин наш, помоги же нам против людей неверных. Сура Аль-Бакара, аят 287. Это те две молитвы из Священного Корана, говорит Хузур, о которых я сегодня расскажу немного. Но перед этим я прочитаю одну цитату из Писания Хазрата Абитавану Мессии алейхиссалам о сути и философии мольбы. Он сказал: тот человек, который во время затруднений и бед молится Богу и желает, чтобы Он решил его проблемы, получает от Бога успокоение и истинное благополучие при условии, что он доводит свою мольбу до совершенства. А если он не получает то, что он хотел, тем не менее ему даруется от Всевышнего Бога умиротворение и спокойствие другого рода, и он никогда не остается неудовлетворенным. Помимо успеха принятия мольбы, его охватывает сила веры и растет его убежденность. Но тот человек, который не обращается к Всевышнему Богу с мольбой, навсегда остается духовно слепым, и слепым умирает. В нашем изречении содержится всеобъемлющий ответ тем незнающим, которые имеют ошибочные взгляды, и по этой причине они начинают выдвигать возражения. И несмотря на то, что есть много людей, которые и словом, и телом пребывают в состоянии полной погруженности в мольбу, тем не менее, остаются неуспешными в достижении своей цели, и они умирают неудовлетворенными. И в то же время есть такие люди, которые не верят в силу мольбы и не верят в Бога, но добиваются очень больших успехов и побед. Хузур продолжает: как я уже сказал выше, главной целью мольбы является достижение состояния умиротворенности, спокойствия и истинного благополучия. Человек с поверхностным взглядом не достигает цели достижения, которой он молится, в то время как Абитаван Мессия сам сказал: тот, кто является поистине взывающим с мольбой, доводит свою мольбу до совершенства, и он не смотрит поверхностным взглядом, а обладает проницательностью истинно верующего. И тот, кто понимает важность связи со Всевышним Богом, не смотрит только на то, получил ли он то, что хотел или нет. Для него важнее обрести спокойствие и истинное благополучие. Далее Хазрат Абитаван Мессия сказал: неправильно считать, что для нас истинной радостью является получение того, о чем мы молимся. Только Бог знает, в чем заключается наша истинная радость. И Он дарует нам после совершенной мольбы. Если мольба совершенно, правильно, истинно и соответствует повелению Всевышнего Аллаха, который понимает, в чем заключается наше истинное благополучие, и Он дарует нам его. Далее Абитаван Мессия нам говорит: тот человек, который молится всей душой, поистине не может остаться неудовлетворенным. Более того, он обретает то благополучие, которое невозможно обрести посредством богатства, власти или здоровья. Благополучие находится в Божьей деснице, и Он дарует его так, как угодно Ему. Если Бог хочет, то искренний, правдивый человек во время беды испытывает такое наслаждение, которое не может испытать даже царь, заседающий на троне. Это и есть то, что называется
истинным достижением цели, которая в конце концов даруется молящимся. जो लज्जत मिलती है वो मुश्किल के वक्त में मिल सकती है। फरमाया कि जो एक बादशाह Да, того наслаждения, которое получает молящийся во время бед, ये दुआ не может получить правитель. और ये जैसे कि मैंने कहा इसकी मुख्तसर फिलॉसफी है। Словом, как я уже сказал, говорит, это и есть एक हकीकत истинный смысл мольбы, की सोच है और होनी चाहिए ее философия и дух, और हमें इसे हर वक्त которые должны быть в истинно верующим. बस जैसा कि आपने फरमाया कि दुआ की कबूलियत के И लिए мы должны दुआ на всякое время следить за этим. और इस मुकाम तक पहुंचकर या तो दुआ Как сказал Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам, для того, чтобы мольба была принята, के आसार जाहिर होना शुरू हो जाते ее необходимо довести до совершенства. हैं। दिल की ऐसी И तसल्ली когда она доходит до совершенства, тогда человек получает от Всевышнего Аллаха то, से что он просил у него. वो खत्म हो जाता है, वो दूर हो जाता है। И начинают появляться признаки принятия его молитвы. कि अब जो Либо его сердце обретает такое умиротворение и успокоение, что та боль, по причине которой он молился, исчезает, सोच है и ему даруется особого рода спокойствие. И он начинает думать, что ему будет даровано то, что является в глазах Аллаха наилучшим для него. ये तौफीक भी Это те мысли, которыми обладает истинно верующий. Пусть Всевышний Аллах इसलिए इसके даст нам способность достичь этого состояния, и эта способность даруется только по милости Всевышнего Бога, и поэтому для обретения ее мы тоже должны обращаться к Нему с мольбой. जैसा कि मैंने कहा ये दुआएं Теперь, как я уже сказал, говорит Хузур, я хочу обратить ваше внимание к двум молитвам из Корана. И это те молитвы, которые мы знаем и часто читаем их. सनतों व फिल आखिरत Первая из этих молитв. कि ऐ हमारे रब हमें इस दुनिया में भी हसनात अता फरमा और आखिरत में भी। ये दुआ Первая из этих молитв. वसल्लम भी ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. बड़ी खास तवज्जो Владыка наш, даруй нам в этой жизни благо и в жизни будущей благо. Чтению этой мольбы Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам придавал особое значение и призывал к этому своих сподвижников. आखिरी रकत में Было время, когда Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам обратил внимание своих сподвижников на необходимость чтения этой молитвы в последнем ракате каждого намаза. इस दुआ की तरफ तवज्जो दिलाई और Хазрат, второй халиф обетованного Мессии разиллаху анху, в своих пятничных проповедях также обращал внимание общины на важность чтения этой молитвы. И он дал толкование этого аята. बहुत अहमियत Так что эта молитва वैसे तो является очень важной. के लिए ये दुआ है लेकिन आजकल खास तौर पर जब दुनिया में Эта молитва важна для всех времен, но в наше время, когда по всему миру распространились смуты и раздоры, कि नेकी нам следует придавать особенное значение чтению этой молитвы. बुराई और नुकसान Слово «хасана» — «благо» в этой молитве означает «добро», अच्छा नतीजा निकलता हो «благо», польза, в которой нет ничего плохого и никакого убытка. अहमदियों के लिए Такое дело, результат которого в каждом аспекте хороший, находится в соответствии с довольством Бога. भी ऐसे हालात हैं कि इस В эти дни для мусульман Ахмади в некоторых мусульманских странах मुखालिफीन अहमदियत сложились такие обстоятельства, из-за которых им особенно необходимо читать эту молитву. दिया जाए हत्ता कि उसे उसको जीने के Противники Ахмадията очень сильно желают, чтобы мусульмане Ахмади были лишены всякой милости, вплоть до того, दारों के सारे чтобы они были лишены права на жизнь. तरह संभाल ले कि ये В такое время необходимо обращаться к Аллаху с мольбой. О Аллах, защити нас от всех замыслов этих мирских людей, которые хотят лишить нас всякого блага, и сделай нас обретающими Твоей милости, благодаря Твоей милости, उनकी वजह से आखिरत की и हसरत чтобы наши дела в этом мире заслужили Твое благоволение और हर и стали причиной обретения блага будущей жизни. हासिल करने वाला हो
И каждое дело, которое мы делаем в этом мире, заслужило Твоего благоволения, в то время как наши враги хотят нанести урон нашим делам. И даруй нам благо таким образом, чтобы все замыслы врагов оказались неуспешными, в то время как наши враги пытаются отвратить нас от нашей веры, нанеся урон нашему делу. Даруй нам благо таким образом, чтобы мы стали еще больше получающими чистое и благое. И пусть наши соседи будут такими, кто не причиняет нам зло, и живущие в нашем районе не мучили бы нас, и сделай наши города благими, и сделай нашу страну благой для нас. И тем, кто причиняет нам зло, верни им их зло. И сделай так, чтобы наши правители были милосердными, богобоязненными и справедливыми. В наше время мы видим в некоторых мусульманских странах, что сами правители стали наказанием для своего народа. Да станут правители такими, кто дает право находящимся под их управлением. Если нынешние правители недостойны улучшения, то даруй нам таких правителей, которые обладают этими качествами. Для того, чтобы те блага, которые мы получим под их управлением, были благими для нас, и каждое благо стало средством обретения Твоего благоволения. И чтобы наши друзья были доброжелательными, любящими и помогающими в трудное время, и отвечали добром на добро. Хазрат обетованный реформатор Разилаллаху анху очень подробно разъяснил это. Нет никакого сомнения, что в наше время в Пакистане есть такая группа людей, которые, следуя за так называемыми богословами, стараются нанести урон мусульманам Ахмади. Но в то же время есть достаточно большая группа людей, которые выполняют свой долг дружбы, и поэтому мы не можем называть плохим каждого пакистанца. Мы также не можем называть плохим каждого человека тех стран, в которых притесняют мусульман Ахмади. Потому что есть такие люди, которые, как я уже сказал, которые выполняют свой долг дружбы, не сочувствующие, желающие добра, помогающие в беде и в трудное время. Недавно я получил письмо от одного мусульманина Ахмади из Пакистана, который был похищен. Похитители требовали большую сумму денег за его освобождение, которую невозможно было собрать быстро. И хотя его братья старались собрать деньги, но было невозможно собрать их за короткое время. Посмотрите на смелость этих людей, которые знали, что никто из полицейских не может помешать им. Когда они увидели, что люди не могут собрать необходимую сумму денег, они сказали: «Хорошо, дайте нам то, что вы собрали, и пусть кто-то из неахмади станет вашим поручителем». И один из их друзей неахмади дал свое поручительство, и они освободили заложника. Посмотрите, этот их друг ради них подверг свою жизнь опасности. И теперь остальную сумму денег они будут брать только через него. Значит, есть такие люди, не Ахмади, которые жертвуют собой ради своих друзей мусульман Ахмади. Несмотря на состояние общества в Пакистане, все еще находятся люди, творящие добро и выполняющие свой долг дружбы, и выступающие против терроризма и так называемых богословов. Одним из благ этого мира является также то, что мы имеем хороших друзей. В одном из отчетов, приходящих ко мне из различных центров общины, который был из Мали, я прочитал, что там начали работать новые радиостанции, благодаря которым проповедование получило широкий размах.
И услышав это проповедование, некоторые богословы, получающие помощь из некоторых мусульманских стран для того, чтобы воспрепятствовать проповедованию мусульман Ахмади и нанесению ущерба, время от времени угрожают нашим миссионерам, что делают с ними то-то и то-то, и ведут против нас пропаганду, призывают не слушать нас и называют нас неверными. Некоторые из них в своей вражде доходят до крайностей, и там даже возникали такие обстоятельства, что их вражда и ненависть достигли своего пика. Некоторые добрые, цивилизованные, влиятельные люди, не Ахмади, узнав об этом, послали нашему миссионеру сообщение: ни о чем не беспокойтесь, продолжайте делать свое дело. Ислам, который вы распространяете, является истинным исламом, и никто не может помешать вам это делать. То есть Всевышний Аллах дарует нам хороших друзей по всему миру. И хотя они не являются мусульманами Ахмади, но они играют свою роль в распространении благой вести Ахмадията. Как я уже сказал, говорит Хузур, это тоже является благом. Чем шире становится, и чем больше мы раскрываем смысл слова хасана, благо, тем шире становится его значение. Все, что мы просим у Всевышнего Аллаха в этой мирской жизни из Его милости, все это вместе с Его добрым итогом является благом. Хасана. В личной жизни человека, добрый супруг, праведное потомство, жизнь без болезни. То есть всякая вещь, которая в глазах Всевышнего Аллаха полезна для нас, является благом этого мира. Желанием и мечтой каждого верующего это является то, чтобы Всевышний Аллах давал ему все то, в чем он нуждается. И чтобы каждая вещь была полезна для него, как явно, так и скрыто, потому что знанием видимого и невидимого обладает только Всевышний Аллах. Поэтому только Он может решить, что нас лучше, что для нас лучше в видимом и невидимом аспекте. Мы можем ошибаться в своем выборе, но Всевышний Бог не может ошибаться. Так, например, мы можем считать кого-то своим лучшим другом, но он может стать тем, кто приносит нам ущерб. Иногда приходит сообщение о том, что люди доверились своим друзьям и сделали их партнерами по бизнесу, но эти люди стали причинившими им убыток. Также мы выбираем для себя кого-то своим правителем, но он может стать тем, кто причиняет нам ущерб. Помимо ежедневных проблем, касающихся общины, есть также такие дела, совершаемые некоторыми людьми, которые также становятся причиной нашего беспокойства и наших трудностей. Так что если человек правильным образом читает молитву «Раббана атина фид дунья хасаната», «О Владыка, даруй нам в этой жизни благо», и Всевышний Аллах принимает ее, человек может быть защищен от волнений, связанных с его личной жизнью и с причиной. Более того, он будет не только защищен, но и становится наследником наград Всевышнего Аллаха и может стать обретающим благоволение Всевышнего Аллаха. Затем Всевышний Аллах говорит: «Вафиль ахират хасаната», и в жизни будущее благо. И это благо тоже является скрытым и явным благом. Хазрат обетованный реформатор Развелоханку разъяснил это в одном из своих писаний. Люди думают, что в будущей жизни будет только благо. То есть, когда человек молится о будущей жизни, и Аллах принимает эту молитву, что это и есть благо. В то время как о том, что означает благо в будущей жизни, в явном и скрытом виде, обетованный реформатор Развелоханку сказал: хотя в будущей жизни все вещи являются добрыми, но в будущей жизни также есть некоторые вещи, такие, например, как ад.
которые в явном виде являются добрыми, но представляются нам как плохие. Из священного Корана становится ясно, что ад является средством исправления человека, а с другой стороны является плохим местом. Так что, когда Всевышний Аллах говорит «благо будущей жизни», то вам следует молиться: «О мой Аллах, пусть наше исправление произойдет не посредством ада, а посредством Твоей милости, и в будущей жизни даруй нам не только то, что является добрым, скрытым образом, таким как ад, являющимся скрытым благом, приближающим человека к Богу, но явным образом не представляется дурным, поскольку является наказанием. В будущей жизни благом в явном и скрытом виде является только рай. В этой связи надо помнить, что благо этого мира является причиной обретения блага в будущей жизни. Если все то, что даруется человеку в этом мире в явном и скрытом виде, является благом и способом обретения благоволения Всевышнего Аллаха, то в будущей жизни ему тоже будет даровано то, что является благом в явном и скрытом виде. Хаджрат Абдурахман Мессия алейхиссалям сказал: «Для благополучия своей души человек нуждается в двух вещах: чтобы он был защищен от бед, трудностей, испытаний в короткой жизни этого мира. Во-вторых, чтобы он избавился от пороков, безнравственности и тех духовных болезней, которые отдаляют его от Всевышнего Бога. Если он избавится от них, то благом этого мира является то, что и физически, и духовно он защищен от всякой беды, грязной жизни и позора. Воистину, человек создан слабым. Если у человека болит только один ноготь, он начинает жаловаться на жизнь. Также происходит, когда жизнь человека становится порочной, например, жизнь продажных женщин духовным браком, и они подобны животным, потому что им нет никакого дела до Бога и будущей жизни. Благо этого мира заключается в том, чтобы Бог защитил человека от каждой беды, связанной с жизнью в этом мире или с будущей жизнью. И в словах «И даруй нам благо в будущей жизни», будущая жизнь тоже является одним из плодов блага этого мира. Если человеку даровано благо этого мира, это является добрым знаком для его будущей жизни. Те люди, которые говорят, зачем нам просить благо этого мира, надо просить благо только в будущей жизни, не правы. Здоровое тело и другие подобные ему вещи являются тем, от чего человек ощущает удовлетворение. И благодаря этому он бывает в состоянии делать что-то для своей будущей жизни. Поэтому этот мир называется спасибом будущей жизни. То есть то, что он получит в этой жизни, он получит в виде урожая будущей жизни. На самом деле, тот человек, которому Бог дает в этом мире здоровье, уважение, детей, спокойствие, и он совершает прекрасные добрые дела, он может надеяться на то, что его будущая жизнь тоже будет хорошей. Затем в конце этого аята Всевышний Аллах призывает нас молиться: «И спаси нас от наказания огня». Этими словами наше внимание обращается не только к каре огня будущей жизни, а к необходимости молиться о защите от наказания огня этого мира. Потому что в этом мире тоже существует наказание огня. Так что в этом аяте мы научены молитве о защите от двух огней — этого мира и будущей жизни. Наказание огня этого мира бывает разных видов. Например, есть такие бедствия и мучения, которые, если Аллах пожелает, превращает их из наказания в благо. Примером наказания огня в этом мире являются те обстоятельства, которые возникли в наше время в некоторых странах. Это такие страшные обстоятельства, что человеку неизвестно, где настигнет его пуля. Дома или когда он идет по базару, или вдруг взорвется бомба, и он окажется без крови или даже будет лишен жизни. По этим причинам там ежедневно гибнет много людей. Когда происходят такие вещи, человек должен молиться о защите от наказания огня. И когда Аллах принимает его молитву и защищает его от такого рода вещей. В наше время
террористы сотворили много зла, и для защиты от этого также необходимо молиться о защите от наказания огня. Недавно в Карачи один наш отличный друг 40-45 лет вышел из дому, чтобы купить продукты. И через 5 минут после этого он попал в эпицентр взрыва, в результате которого погибло 50 человек. И он тоже оказался одним из них и стал мучеником. Так что в наше время террористы повсюду расставили ловушки огня. И чтобы защититься от наказания огня, необходимо молиться Всевышнему Аллаху. Потому что только Аллах знает, когда и где что произойдет. Поэтому человек должен просить у Него: сделай так, чтобы мое пребывание дома или нахождение на улице по Твоей милости стало причиной обретения Твоего блага. И защити меня от наказания мирского огня и от кары огня будущей жизни. В этой связи, говорит Хузур, я хочу прочитать одну цитату из Писания обетованного Мессии алейхиссалям, в которой он говорит: в мольбе нуждается тот человек, для которого закрыты все пути, и для которого нет никакого пути, кроме дверей Аллаха, и из сердца такого человека исходит мольба. За прошлой пятничной проповеди я, говорит, коротко рассказывал об этом в связи с Хазратом обетованным реформатором. Далее обетованный Мессия алейхиссалям говорит: взывать к Богу с мольбой является делом тех людей, которые уже поняли, что только Бог является их единственным владыкой, и они твердо убеждены в том, что перед их владыкой все ложные боги бессильны. Огонь не означает только тот огонь, который будет в будущей жизни. И тот человек, который в этом мире живет долгую жизнь, видит, что в этом мире тоже существует тысячи видов огня. Люди, имеющие жизненный опыт, знают, что в мире существуют разные виды огня, например, разного рода наказания, такие как страх, кровопролитие, голод, болезни, поражение, беспокойство, унижение и позоре, тысячи видов мучений и боли, связанных с детьми и женой, и улаживание отношений с родственниками. Все это является видами мирского огня. Верующий молится о том, чтобы Аллах защитил нас от всех видов огня. Он обращается к Нему со словами: «О Аллах, после того, как мы ухватили подол, защити нас от всех бед, которые для человека подобны огню». Второй молитвой, которая очень важна для нас, является молитва, которую я прочитал в начале проповеди, говорит Хузур, и которая содержится в последнем аяте суры Аль-Бакара. В ней Всевышний Аллах обращает наше внимание на то, чтобы мы молились следующим образом: «О Владыка наш, не взыщи с нас, если мы забываем или ошибаемся». В этом аяте слово «забывать» относится к тому делу, которое человеку необходимо было сделать, но он его не сделал. Во-первых, мы не сделали его не нарочно, а просто забыли его сделать. И во-вторых, мы не предполагали, насколько было важно для нас сделать его, и сделать его вовремя. Мы просто считали его обычным делом и думали, что не было ничего страшного в том, что мы его не сделали. Поэтому мы просим Всевышнего Аллаха защитить нас от ошибок и забывчивости. Но иногда бывает так, что есть какое-то дело, и человек не понимает, важное оно или не важное. И мы не понимаем, что если мы не сделаем его, то окажет ли это какое-то влияние на наше духовное развитие. И может ли это изменить наши отношения с Богом. Поэтому мы должны молиться: защити нас от совершения таких ошибок. И во-вторых, если мы ошиблись, то не взыщи с нас.
И также по причине совершения какого-то дела неправильным образом, или из-за того, что мы сделали какое-то дело, которое мы не должны были делать, не взыскивая с нас за это, и более того, прости нам наши грехи и защити нас от их дурных последствий, и защити нас от своего гнева. Но если мы осознанно продолжаем совершать какое-то дело, какое-то плохое дело, или продолжаем делать какое-то дело неправильным образом и совсем не стараемся исправить себя, и при этом продолжаем обращаться к Аллаху с этой мольбой, то это не будет мольбой. Более того, это будет насмешки над Всевышним Аллахом и над мольбой. Так что целью молитвы является достижение лучшего результата, а не испытание Бога. Поэтому, если наши дела будут добрыми, то наша молитва будет истинной молитвой. Как сказал Хазрат Абдул-Хамид Мессия алейхиссалям, мы должны довести ее до совершенства. И затем Всевышний Аллах говорит: «О Владыка наш, не возлагай на нас времени так, как Ты возложил его на тех, которые были прежде нас». Здесь надо помнить, что, совершая молитву, мы выполняем повеления священного Корана, о которых Всевышний Аллах сказал, что они не являются для нас бременем. В этом же аяте Всевышний Бог уже сказал: «Не возлагает Аллах ни на одну душу ничего, кроме возможного для нее». То есть Всевышний Аллах дает людям повеление в соответствии с их силой и способностями. И слова «не возлагай на нас бремени» означает: не возлагай на нас те наказания, которые были возложены на людей прошлого за их грехи. Защити нас от совершения тех ошибок, которые совершили прежние люди, за которые они были уничтожены. Но если мы продолжаем совершать те же ошибки, которые совершали люди до нас, и при этом просим не наказывать нас так, как они были наказаны, то это невозможно, потому что это противоречит обычаю Всевышнего Аллаха. Так что эта молитва только вместе с усилиями по защите себя от совершения дурных дел может защитить от того наказания, которому были подвергнуты люди прошлого. Над людьми прошлого за их грехи были поставлены такие правители, которые не беспокоились о соблюдении их прав. Так что защити нас от этих правителей, которые стали для нас наказанием, которое было наложено на нас из-за своего недовольства. И если это произошло по причине своего недовольства, мы будем много и с болью молиться, а если это испытание от Тебя, то облегчи это испытание для нас. Затем Всевышний Аллах научил нас следующей мольбе: «Владыка наш, не обременяй нас тем, что нам не под силу». Иногда бывает так, что наказание других людей каким-то образом оказывает влияние на человека. Поэтому Всевышний Аллах научил нас молитве: «О Аллах, защити нас от влияния наказания других людей за их грехи». Бывает, что во время войны или терактов гибнут люди, которые не являлись целью. Так как в том случае, о котором я рассказывал, погиб человек, который пошел на базар, где произошел взрыв, но он не был целью этого взрыва. Также иногда умирают и невинные дети. Хазрат обетованный Мессия алейхиссалям сказал: «Слова «не обременяй нас тем, что нам не по силу» не означает, что Бог разгневался на нас. Напротив, здесь говорится о мирских проблемах и испытаниях. Потому что даже незначительный гнев Бога невозможно вынести, но можно вынести небольшую боль. Эта молитва означает, что у нас нет силы вынести какого-либо проявления твоего гнева, а там, где речь идет о мирских трудностях, Он научил нас молитве. Я не говорю, что я против испытаний, и хочу ходить только по устеленной цветами дороге, потому что Всевышний Аллах сказал, что Он будет испытывать людей. И те испытания, которые не становятся причиной твоего гнева, бывают всегда. И в отношении таких испытаний я молюсь о том, чтобы они не были такими,
что мне было не по силам их вынести. Верующий не желает для себя испытаний, но поскольку Всевышний Аллах сказал, что Он обязательно будет испытывать верующих, поэтому Он научил этой молитве, чтобы облегчить им испытания. И затем Всевышний Аллах сказал: «Будь снисходителен к нам, то есть защити нас от плохих последствий наших дурных дел, и прости нас, и скрой наши плохие дела, словно мы их не совершали». Слово «будь снисходителен» означает также «прояви милосердие». И если человек упустил что-то, то это можно восполнить тем, чтобы совершить пропущенное. Так что слова «будь снисходителен» означает, что я пропустил что-то из-за своих дел, но ты по своему милосердию и своей милости сделай это совершенным мной. Далее Аллах говорит: «И помилуй нас», то есть прояви свою милость к нам. И если я совершил ошибки, которые могут стать препятствием на пути моего развития, и это может повлиять на развитие общины, то удали все препятствия на пути моего развития и развития общины. Затем Всевышний Аллах говорит: «Ты господин наш, и поскольку ты являешься нашим господином, поэтому наши недостатки люди могут связать с тобой. В наше время в мире есть только одна община, которая претендует на то, что она является Божьей общиной, поэтому иногда бывает так, что какой-то член общины совершает какой-то проступок, и это оказывает влияние на всю общину. Так что, о Аллах, люди будут связывать с тобой наши недостатки и говорить, что эта община та община, которая претендует на то, что она является Божьей общиной, но она тоже подвергается мучениям, как и другие, и она бывает наказана. Так что, о мой господин, ты являешься нашим хозяином, а мы твои слуги. Будь милосерден к нам, потому что если наши недостатки будут связываться с тобой, то люди будут считать, что наши притязания были просто словами. И у нас нет никакой связи со Всевышним Богом. И когда в том наставлении проповедовании, которым мы занимаемся, будут возникать препятствия, и люди будут лишены наставления. И поэтому мы просим у Тебя Твоего милосердия и признаем свои грехи и свои недостатки, и просим Твоего прощения и Твоей снисходительности. Далее Аллах говорит: «Помоги же нам против людей неверных, то есть оказав нам на себе внимание, даруй нам духовную победу над неверующими и теми людьми, которые становятся препятствием на пути развития ислама, и чтобы мы стали распространяющими Твое имя и проповедование о Тебе». В наше время не только не мусульмане и неверующие в Бога говорят много плохих слов против ислама. Но есть такая группа людей среди мусульман, которая является препятствием на пути проповедования ислама. И более того, среди мусульман есть такие, кто позорит чистое имя ислама, и они становятся препятствием на пути распространения проповедования в немусульманских странах. Склонные к насилию группировки и распространяющие такие представления об исламе тоже являются препятствием на пути проповедования ислама. Поэтому необходимо молиться Всевышнему Аллаху с особым рвением. Есть также молитва обетованного Мессии алейхиссалам, которая была ниспослана ему посредством откровения. «О Владыка мой, всякая вещь подвластна Тебе, о Владыка мой, защити меня, помоги мне и будь милосерден ко мне». Пусть Аллах продолжает даровать нам благо этого мира и будущей жизни. В наше время эту молитву тоже надо читать как можно чаще. Мое внимание тоже было обращено к этой молитве, поэтому каждый мусульманин Ахмади должен уделять чтению этой молитвы особенное внимание. И защитит Всевышний Аллах каждого мусульманина Ахмади от всякого зла.
и дарует ему благо веры, связанной с этим миром и будущей жизни. Да сохранит он каждого мусульманина Ахмади на пути совершения добра и простит нам наши недостатки и грехи и убережет нас от них в будущем. Я также обращаю внимание мусульман Ахмади на то, чтобы они проанализировали самих себя и обратили на эти молитвы особое внимание. Они должны включить эти молитвы в свои намазы. Каждый мусульманин Ахмади должен создать себе тот дух, в котором обетованный Мессия Ислам сказал, что он должен быть доведен до совершенства. Пусть Всевышний Аллах даст нам способность сделать это. Как я уже сказал, говорит Хузур, один мусульманин Ахмади во время взрыва бомбы погиб и стал мучеником. И еще один мусульманин Ахмади, который был преданным слугой общины, скончался в Пакистане. После пятничной молитвы мы прочитаем их заупокойную молитву. Я хочу коротко рассказать об этих людях, говорит Хузур. Имя того человека, который стал мучеником, уважаемый Мубашир Ахмад Аббаси, сын уважаемого Надир Бахши Аббаси Тагиба. Он стал мучеником 3 марта 2013 года. В семью уважаемому Мубашир Ахмад Аббаси Ахмадият вошел посредством его прадеда, уважаемого Тавангар Али Аббаси, который принес обет верности на благословенной руке солдата обетованного Мессии алейхиссалам. Их род происходит из Алипур-Кера, ЮПИ в Индии. Два его дяди, уважаемый Мухаммад Садик Ариф и уважаемый Мухаммад Юсуф Сахиб Гуджарати, были дедушками Кадиана. А его дедушка служил в полиции Индии, и после того, как он вышел в отставку, он посвятил свою жизнь служению религии и имел честь служить общине Кадиана в качестве инспектора по финансам. Мубашир Ахмад Аббаси, мученик, родился в 1968 году в Гуджарате. Ему было 45 лет. Он переехал в Карачи в 1992 году, найдя там работу. Он работал на текстильной фабрике. 3 марта 2015 года вечером во время молитвы Магриб в районе Аббас-таун, Карачи, произошел взрыв, в результате которого погибло 50 человек и было много раненых. Он тоже жил в этом районе, и за 5 минут до этого взрыва он вышел из своего дома, чтобы купить лекарства. И оказался в том месте, где произошел взрыв, и погиб на месте. Вначале он считался пропавшим без вести. Но позже его родственникам позвонили из больницы, и они опознали его тело. Уважаемый Мубашир Аббаси был человеком с хорошим характером, добрым, и тем, с кем люди хотят видеться. Он очень по-доброму относился к своей жене, детям, братьям и сестрам. У него осталась жена, дочь по имени Хадиджа Мубашир, 12 лет, и сын Надир Бахш, 10 лет, а также 3 сестры и брата. Имя второго покойного, уважаемый доктор Султан Махмуд Шахид, который скончался 3 марта 2013 года в возрасте 90 лет. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. Он родился 16 октября 1923 года в местечке Шах-Мискин, округе Шейхипура. Его отец, уважаемый Саид Сардар Ахмад Шах, был сподвижником хазрата обетованного Мессии алейхиссалам, посвятил своего сына служению религии еще до его рождения. Уважаемый Султан Махмуд Шахид закончил исламский колледж в Лахоре и получил степень бакалавра. И затем в 1946 году он получил степень магистра химии в Исламском университете в Алигархе. Сразу после этого он предстал перед хазратом обетованным реформатором Равилухан, и он назначил его преподавателем химии в Талимуль Ислам колледж в Кадиане. Он имел честь быть одним из первых преподавателей этого колледжа. После переселения из Индии в Пакистан он начал преподавать в Талимуль Ислам колледже в Лахоре и затем был переведен на работу в колледж в Бадбу. В 1956 году он приехал в Лондон и успешно закончил аспирантуру в Лондонском университете в 1958 году. Затем он вернулся в Бабу и преподавал там химию до 1963 года. В 1963 году он еще раз приехал в Лондон и в 1964 году стал доктором химических наук и почетным членом Королевского общества химии. В
Начиная с 1964 по 1978 год он был профессором Талим-уль-Ислам колледжа в Радве и деканом химического факультета. Некоторое время он был ректором колледжа, а когда в 1978 году правительство отняло у общины колледж и другие учебные заведения, он был направлен на работу в государственный колледж в Равалпинди. Затем он был ректором еще двух колледжей и вышел на пенсию в 1986 году. После этого, увидев состояние учебных заведений в Радве, он открыл свое учебное заведение, включающее подготовительное отделение и среднюю школу. Его школа работала достаточно долгое время, до тех пор, пока община не открыла свою школу. Доктор Сахиб был очень простым и сострадательным человеком. Он всегда оказывал помощь нуждающимся людям. Он помогал людям, которые не могли оплатить свое образование. Он ко всем относился с любовью, и всем, кто обращался к нему за советом, он давал очень искренний и правильный совет. В период третьего халифа обетованного Мессии, под его руководством был построен научный комплекс Джамия Нусрат колледж для женщин в Радве. После того, как был создан Пакистан, он был назначен секретарем отдела Ислам-Иршад в Лахоре. В 1956 по 1958 году он находился в Лондоне и был руководителем молодежной организации общины в Лондоне, а также секретарем по финансам. Он имел очень прочную связь с Ахмадийским халифатом, у него осталось 2 дочери и 2 сына, его методика обучения была очень простой. Я, говорит, Хузур тоже учился у него некоторое время, у него были дружеские отношения со студентами, он был очень простым человеком. Муджиб Асгар Сахиб пишет о нем. Однажды, когда он был волонтером в гостевом доме, он пришел на кухню и сказал: у нас гости, я пришел с ребятишками для них. Я сказал ему: хорошо, берите, но они очень горячие. У вас есть какая-нибудь ткань? Он сказал: нет, я не взял с собой ничего. И он поднял подол своей рубахи и сказал: положите сюда. Ему нисколько не было стыдно от того, что он так без лепешки, потому что он хотел угостить гостей обетованного Мессии алейхиссалам. Как я уже сказал, говорит Хузур, он был очень простым человеком. Пусть Всевышний Аллах простит его и возвысит его степенями в раю, и пусть он возвысит степенями в раю мученика и дарует терпение и стойкость его детям. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.